ПСЕ, выходи к народу! Чемодан, вокзал, Россия, э, Европа, да? Ходите прошлый раз вышел в Мы хотим, чтобы БСЕ покинула мысль о институте Вот они выдвигают эту инициативу и твердо в том, что это нужно сделать, а, анализируя всю обстановку и ту стратегическую высоту, которая находится сейчас за нами, то все военные понимают, что если они зайдут и начнутся отстрел города на напрямую 8 километров, вот на воду второй раз, и мы будем проводить раз в неделю периодически все время, ну, будем, может, больше собирать людей. И в разное время, чтобы будем приходить, чтобы они видели, что Мариуполь обеспокоен и просто так не сдастся. А я считаю, что это реально. А, организация, которая работает на российскую сторону. Давайте говорить честно и смотреть открытыми глазами и делать выборы. Тратите деньги европейских налогоплательщиков не для того, чтобы выполнять вашу миссию мониторинговую, а для того, чтобы отстаивать интересы одной из сторон. И это явно не украинская сторона. Вы приехали к нам жить на нашей территории, заставляете нас сдавать наши территории. И так хотите учить нас миру. Позор. Позор!